Ну, четвертый день, конечно, самый красивый, экзотический. Мы отправились кататься на лошадях. В Абхазии в целом конных прогулок полно. Лошадей, коней, в принципе, много кто держит. И все устраивают конные прогулки. То есть Гадаута, Пицунда, Сухуми. Везде можно найти конные прогулки. Новый iPhone везде. Конные прогулки можно найти везде. У нас был, в принципе, большой выбор, но так как сейчас не сезон, оттягивают, там, давайте на завтра, переносят, бывает. Недалеко от Пицунды мы нашли конные прогулки. Договорились встретиться в центре, возле храма в Пицунде. Мы туда приехали, нас встретили, сели в машину, поехали к пастбищу, выбрали лошадей, коней и отправились кататься.
к водопаду пришли.